Что такое буер? Буер – это та же яхта, только по льду. Самое главное в буере – это ход. Если вы не позволяете лодке разогнаться, вам приходится ее толкать. Используя вымпельный ветер, буера как раз движутся и обгоняют ветер. И бывает такое, что обгоняют его в 3-4 раза. Когда свистишь, ветер появляется. Да. Даже если деньги потратятся, пофиг. Самое главное, чтобы ветер был.